завтрашнего дня, допустим, будет один угольный котел работать, но все равно давать горячую воду, хотя мы всегда, как бы, работали двумя котлами для того, чтобы как э, можно уменьшить потребление газа, потому что котел э, ТЭС, он тоже же не может работать без подсветки газа. Но лимиты, которые выделены, миллион двести на декаду, как бы 2 миллиона четыреста это две декады, а в месяце три декады, это тоже нужно э, считать. Если мы имеем в виду потребление газа сейчас обл. а то оно минимальное. Я сегодня на совещании ставил, что есть аналогично города, как Житомир по численности населения. И почему не учитывается то, что на протяжении трех-четырех лет если надо, у меня есть данные, Ирина Сергеевна переведет, сколько только по ТЭС мы сократили потребление газа. Если мы начинали три года назад со 120 миллионов кубометров газа, то сейчас, то сейчас это уже как бы до 60 доходит. Это тоже нужно учитывать. Еще ж такая важная элементарная техническая часть – которая давление газа, которое должно быть в определенных тоже пределах и рамках, как бы. И 0,9 килограмма это уже это уже очень мало, но это тоже нужно учитывать, и мы будем проводить свои мероприятия, в котором будет присутствовать и Укротрансгаз, и будем рассматривать каждую котельную, каждый микрорайон, в том числе те мероприятия, о которых вы говорите, что ЖЭК должен, тут должны все реально проникнуть, не только ЖЭК, а и жильцы, как бы, и каждая квартира, и по максимуму, по максимуму сделать, чтобы потребление газа было минимальное.